그리고 그의 소유가 된 백성입니다. А также говорится, что вы народ святой. 하나님이 우리의 주관자가 되시고 통치자가 되시고 주권자가 되시는 것입니다. Люди взяты в удел, а Господь управляет нами. Он является тем, который господствует всем сущим. 우리 안에 하나님의 거룩한 나라가 임하게 됩니다. И поэтому в нас сходит царство. 그래서 그리스도 이름을 붙들 때마다 하나님이 떠난 인생이 하나님을 만날 수 있도록 우리의 삶이 재창조되어지는 것입니다. И поэтому в нас происходит новое сотворение, когда происходит встреча с Христом. 이것이 선지자적인 권세입니다. Это власть пророка. 기이한 빛에 들어가게 하시니 아름다운 덕을 선포하게 하려 하십니다. Люди взяты в удел, дабы возвещать совершенство призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. 그리스도의 이름을 선포할 때 창조의 빛, 기이한 빛이 임하여서 어두움이 물러나게 됩니다. А когда провозглашается имя Иисуса Христа, тогда сходит свет сотворения, истинный свет, и тьма сокрушается. 모든 저주 재앙이 떠나게 됩니다. А все проклятия бедствия отступают. 이것이 제사장적인 권세입니다. А это власть первосвященника. 그래서 그리스도 안에서 말씀 잡고 기도하게 되면 내 삶 속에 그리스도의 삼직의 권세가 날마다 나타나게 됩니다. Поэтому, когда мы будем держаться за Божье Слово, когда будем молиться, тогда в нашей жизни будут проявляться три должности Христа. 그래서 날마다 예수가 그리스도이심을 확인하고 발견하고 체험하고 누려야 됩니다. И поэтому каждый день удостоверяйтесь в том, что Иисус есть Христос, выявляйте это, испытывайте и наслаждайтесь. 구약에서부터 그리스도는 예표가 되어 있습니다. Начиная с Ветхого Завета, есть символы, которыми обозначают Христа. 대표적으로 약속되어 있는 것이 무엇이냐? 창세기 3장 15절입니다. А представительное обещание – это Бытие 3:15. 여자의 후손이 뱀의 머리를 상하게 할 것이다. Семя жены поразит сатану в голову. 출애굽기 3장 18절 피제사를 드리라. Исход 3:18. Принесите жертву крови. 예사야 7장 14절 처녀가 잉태한 아들을 낳으리니 그 이름을 임마누엘이라 하리라. Исайя 7:14. Все девы примет и родит же сына, нарекут ему имя Эммануил. 이 제사를 통하여서 그리스도에 대한 부분들을 구약의 이스라엘 백성들에게 알려주고 그 성취가 우리의 삶 속에 일어났다는 것을 또한 성경을 통해서 밝히고 있습니다. Через жертву крови израильскому народу объяснялся Иисус Христос, и сейчас также нам это объясняется. 창세기 3장 21절 한번 보도록 하겠습니다. Бытие 3:21 посмотрим. 창세기 3장 21절 Бытие 3:21. 같이 있습니다. 여호와 하나님이 아담과 그의 아내를 위하여 가죽옷을 И 지어 сделал Господь Бог 입히시니 Адаму и жене его одежды кожаные и одел их. 아담과 하와가 죄를 지었을 때는 무화과 나무의 잎으로 치부를 가린 상태로 있었어요. А когда Адам с Евой согрешили, они прикрылись смоковными листами. 그럼 아담과 하와에게 하나님이 가죽옷을 지어서 입히십니다. И когда вот Адам с Евой покрылись смоковными листьями, тогда Бог сделал им одежды кожаные и одел их. 하나님이 가죽옷을 지어 입히셨다는 것은 앞으로 하나님이 번제물로 오셔서 번제를 통해 구원해 주시겠다는 것입니다.
Здесь говорится о том, что Господь одел одежды кожаные на Адаму с Евой. Это означает, что в дальнейшем Бог будет являться через все сожжения. 가죽옷을 지어 입히기 위해서는 동물을 죽여야 돼요. То есть для того, чтобы одеть кожаные одежды, надо убить животного, 그리고 동물의 껍질을 벗겨내야 됩니다. снять с него кожу. 그래야 가죽옷이 나와요. И только так можно будет сделать кожаные одежды. 즉, 하나님께서 이 피제사를 통해 아담과 하와의 죄를 용서하셨다는 것입니다. Другими словами, через жертву крови Бог простил грех Адама с Евой. 창세기 4장 1절 7절에 보면 가인과 아벨의 제사하는 모습이 나와요. А дальше это Бытие 4 глава, это жертвы, которые принесли Каин и Авель. 그런데 하나님께서는 가인의 제사는 받지 않으시고 아벨의 제사만 받으십니다. И говорится, что Бог презрел на Авеля и дар его, а не принял дара Каина. 가인은 피에 대한 언약을 놓친 거예요. Потому что Каин упустил завет крови. 하나님이 아담과 하와에게 가죽옷을 지어 입히신 이유를 모른 것입니다. Это значит, что он не знал причину, по которой Бог надел кожаные одежды на Адама с Евой. 창세기 3장 15절의 언약에 대한 중요성을 알지 못한 것입니다. Это значит, что Каин не познал важности Бытие 3:15. 그래서 자기가 평상시에 일했던 곡식을 가지고 제사를 지낸 겁니다. И поэтому вот то, что он в обычные дни выращивал, вот то он и принес в жертву Богу. 아벨은 그 언약의 의미를 알고 양을 잡아 하나님께 제사를 드린 것입니다. А Авель знал смысл этого завета и поэтому принес Богу кровное жертвоприношение. 히브리서 11장 4절에 보면 예물이 이것을 증거한다고 말씀하고 있어요. И к евреям говорится, об этом свидетельство есть. 그래서 하나님께서 번제, 속죄제, 화목제, 속건제 같은 제사 제도를 만드십니다. И поэтому Бог создал такую систему, как жертва все сожжения, потом жертва за грех, жертва повинности и мирная жертва. 왜 이 제사 제도를 만드셨느냐? 이스라엘 백성들이 짓는 죄를 그리스도가 오기까지는 해결할 방법이 없어요. А почему Бог создал эту систему? Потому что до того, как пришел Христос, в Израиле вообще невозможно было ничем решить грехи, которые совершал Израиль. 이스라엘 백성들이 짓는 죄는 하나님에 대한 죄도 짓게 되고 인간 사회 속에서 짓는 죄도 있습니다. А вот Израиль, значит, он грешил, и были грехи как по отношению к Богу, так и по отношению к людям. 그래서 하나님에 대한 죄와 인간에 대한 죄를 사해 주시기 위해서 제사법을 만드신 거예요. А для того, чтобы простить вот эти грехи по отношению к Богу или по отношению к людям, поэтому Бог создал эту систему жертвоприношений. 그리스도에 대한 구약의 모형들은 여러 가지가 나옵니다. И также в Ветхом Завете много прообразов Христа. 노아 시대 때 방주를 만들게 하심으로써 홍수 심판에서 구원받게 하신 이 방주가 그리스도를 얘기합니다. В эпоху Ноя Бог велел построить ковчег, потому что Он обещал, что произведет суд потопом. И вот этот ковчег был прообразом Христа. 광야길을 걸어갈 때
언약궤를 만들고 그 안에 두 돌판과 만나 담은 항아리와 아론의 쌍난 지팡이를 넣고서 그것을 앞세워 광야길을 걷게 하십니다. И также, когда израильский народ шел по пустыне, Бог велел построить ковчег завета, в который велел поместить каменные скрижали, потом расцветший посох а, Аарона, также сосуд с маной. И вот сосредоточенно на ковчеге завета израильский народ двигался по пустыне. 이 언약궤가 그리스도의 모형입니다. А ковчег завета– это прообраз Христа. 그 언약궤 안에 들어있는 세 가지 물품은 그리스도의 직분, 선지자, 제사장, 왕을 얘기합니다. И вот эти три вещи, камень скрижали, посох и мана, которые были помещены в ковчег завета, символизировали три должности Христа– царь, пророк и первосвященник. 이스라엘 백성들이 광야길을 걸어가면서 하나님에 대한 불신앙으로 인해 노뱀에 물려 죽는 위기에 놓이게 됩니다. А потом, когда израильский народ шел по пустыне, проявил неверие, и тогда тот, кто смотрел на медного змея, остался в живых. 불뱀에 물려서 죽게 됩니다. А люди умирали из-за ядовитых змей. 이 저주와 재앙에서 벗어나기 위해서 또 하나님이 또 길을 얘기해 주십니다. И для того, чтобы освободиться от этих проклятий, бедствий, Бог также показал путь. 장대를 높이 세우고 그곳에 노스로 만든 불뱀을 매달아라. Это 그리고 медный змей. 그 불뱀을 보는 자들은 노뱀에 물려서 죽는 그 저주와 재앙에서 벗어나게 된다고 길을 열어주십니다. Бог открыл путь. То есть он сказал, чтобы сделали медного змея. И тот человек, который смотрел на медного змея, смог избежать смерти из-за ядовитых змей. 이 장대 높이에 매달려 있는 노스로 만든 불뱀이 바로 그리스도를 얘기해요. А вот медный змей– это вот Христос. 이스라엘 백성들이 광야길을 걸어갈 때 물을 먹지 못해 목말라 죽어 그 위기에 모세가 반석을 침으로써 물을 얻게 돼요. А также, когда израильский народ шел по пустыне, не было воды. И поэтому Моисей, значит, стукнул по скале, и оттуда потекла вода. 죽어야 될 위기에 있던 이스라엘 백성들이 죽지 않고 다시 생명으로 거듭나게 된 것은 반석에서 나온 물 때문입니다. И вот израильский народ не умер, но ожил благодаря этой воде. 이 반석은 그리스도를 얘기하고 반석에서 나온 물은 말씀입니다. А вот, значит, эта вода– это слово, а скала, из которой сходила эта вода– это Христос. 성막을 짓고 그 성막 안에 지성소와 성소와 세 가지 뜰을 갖춘 이 모든 것들이 그리스도를 얘기하는 것입니다. А также скиния, потом святилище, святая святых, три двора– все это символизировало Христа. 구약 때부터 하나님은 여러 가지 사건과 일들을 통하여 현상들을 통하여서 그리스도에 대해서 설명하고 있어요. В Ветхом Завете через многие места действия, через события, через дела Бог показывал Христа. 그리스도는 기름 부음을 받은 자라고 했습니다. До этого мы уже говорили, что Христос– это помазанник. 선지자, 제사장, 왕을 세울 때 기름 부었다고 했습니다. Также мы говорили о том, что когда в Ветхом Завете ставили царей, священников и пророков, помазывали елеем. 선지자가 했던 일은 뭐냐? 백성들이 하나님을 버리고 이방 신을 섬길 때 다시 하나님께 돌아올 수 있는 길을 안내하는 안내자 역할이 선지자였습니다. А вот пророки в Ветхом Завете что делали? Когда народ оставил Бога, начал поклоняться язычникам, тогда именно пророки помогали людям вернуться к Богу, были их как путеводителями к Богу. 하나님 앞에서 백성의 죄를 가져온 제물에 전가해서 죄를 속죄하게 만드는 중보자 역할이 제사장이 하는 일입니다.
Дальше это священники, они выполняли роль посредников. Они, значит, вместо людей представали перед Богом, чтобы искупить грехи. 하나님께로부터 신권을 부여받아서 대적을 물리치고 백성을 보호하고 다스리는 직분이 왕이에요. И дальше ставили царей для того, чтобы они могли сражаться с врагами, чтобы защищать народ. 그래서 그리스도는 왕권 가지고서 구원받은 하나님의 백성들을 지키시고 보호하시고 사단 원수 마귀를 물리치시는 것입니다. Поэтому Христос, как царь, защищает нас от дьявола, сокрушает его. 그리스도께서는 제사장으로 역사하셔서 지금도 하나님 앞에 중보자가 되어서 우리가 짓는 죄를 사단이 고발할 때 그 죄도 내 피로 이미 사함 받았다고 중보자 역할을 하시는 거예요. А Христос, как первосвященник, выполняет роль посредника и прощает наши грехи. 말씀을 통하여서 내 안에 있는 흑암의 망대를 하나하나 허물어뜨리시고 그 말씀이 내 안에 굳게 세워짐으로써 내 삶 속에 있는 사단의 진을 하나하나 무너뜨리십니다. 선지자가 되시는 거예요. 선지자 역할을 하시는 것입니다. И также Христос выполняет роль пророка, который помогает нам через Слово сокрушить все башни тьмы и также твердыни сатаны. 그래서 그리스도를 바로 알고 그 그리스도로 인생의 탑과 견을 내리고 그 그리스도를 누리고 그리스도를 삶을 통해서 나타나는 자가 하나님께 쓰임받는 일꾼입니다. Поэтому нужно правильно знать и понимать Христа, нужно правильно понимать ответы, наслаждаться. Вот таких работников, которые наслаждаются этим, Бог ставит работниками, служителями. 하나님이 쓰시는 일꾼은 두 번째 구원받은 자의 내용과 축복을 아는 자입니다. Дальше, какого работника Бог использует в проповедовании? Это человек, который знает о благословениях и ответах, которые дает Бог. 구원받은 자의 내용과 축복을 아는 자는 3시에 시작하도록 하겠습니다. И содержание, которое должен знать спасенный, вот об этом позже будем говорить, после перемены. 예, 3시까지 쉬시기 바랍니다. Ровно в 11 продолжим. 구원받은 자의 내용과 축복을 아는 자가 하나님께 쓰임받는 일꾼입니다. Работник, которого использует Бог в проповедовании, это тот, кто знает содержание и благословение спасенного человека. 여러분들이 잘 알고 있는 내용이에요. Это содержание вы все хорошо знаете. 첫 번째, 성령의 내주입니다. Первое– это пребывание Святого Духа. 요한복음 1장 12절에 영접하는 자, 곧 그 이름을 믿는 자에게 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨습니다. А Иоанна 1:12, а тем верующим, которые приняли его, дана власть быть Божьими чадами. 즉 성삼위 하나님이 내 안에 임재하신다는 거예요. Другими словами, триединый Бог пребывает внутри меня. 그래서 하나님이 나를 성전 삼으셔서 통치하시고 다스립니다. А Бог поставил меня своим храмом, Он управляет мной и господствует надо мной. 요한복음 14장 16절 17절 보혜사 성령을 우리에게 보내셔서 우리를 함께 하시고 우리를 깨닫게 하시고 알게 하십니다. А Иоанна 14, 16, 17 говорится, что Он отправит нам Духа Святого Утешителя, который пребудет с нами вместе вовек, который будет давать нам понимание и разумение. 고린도 후서 1장 22절 한번 읽어볼까요?
Давайте посмотрим 2 Коринфянам 1:22. 고린도후서 1장 22절. 2 Коринфянам 1:22. 같이 읽어봅시다. Вместе прочитаем. 그가 또한 Который 우리에게 запечатлел нас 힘주시고 и дал 보증으로 залог 우리 Духа в 마음에 сердца 성령을 наши. 주셨느니라. Аминь. 그리스도로 구원받은 자는 그리스도로 말미암아 우리 안에 성령을 주시고 우리가 구원받았다는 것을 성령으로 보증하신다는 것입니다. Здесь говорится, что всем людям, которые получили спасение через Христа, во Христе Бог запечатлел и дает залог Духа в сердца. 그래서 구원받은 자는 성삼위 하나님이 나와 함께 하신다는 사실을 알고 있는 자예요. Поэтому спасенные должны всегда помнить о том, что триединый Бог пребывает вместе. 고린도후서 3장 17절 한번 찾아서 읽도록 하겠습니다. 2 Коринфянам 3:17 прочитаем. 같이 읽읍시다. Вместе 주는 прочитаем. 영이시니 주의 영에 계신 곳에는 자유가 있느니라. А, 그 Дух Господень, сейчас, Господь есть Дух, а где Дух Господень, там свобода. 그래서 그리스도께서는 영이시기 때문에 주의 영이 함께하는 곳에는 참된 자유를 누리게 된다. 성령께서 함께 하신다는 거예요. Христос есть Дух, а где Дух Господень, там свобода. Поэтому нам нужно наслаждаться тем, что Христос пребывает вместе с нами. 그래서 성령께서 인도하십니다. Святой Дух ведет нас. 그래서 사도행전 16장 6절에 10절에 보면 바울 팀이 아시아로 가고자 하나 하나님의 영이 막으시고 그날 밤에 마게도냐에서 한 사람이 자기들을 부르는 소리를 보고 그들이 우리를 필요하는 것을 보고 성령께서 행하시는 것으로 인정하고 마게도냐로 건너갑니다. Когда команда Павла молилась для того, чтобы пойти в Асию, Бог закрыл двери, и тогда явился муж македонянин, который просил их прийти в Македонию. И тогда команда Павла молилась за то, чтобы получать водительство Святого Духа. 이 성령께서는 우리와 함께 하시는 것뿐만 아니라 우리를 알게 하시고 깨닫게 하시고 하나님을 더 깊이 알아가도록 도와주시는 이십니다. И поэтому Святой Дух, Он не только пребывает внутри нас, но Он также дает нам понимание, также Он дает нам разумение и глубокое понимание, то, что Бог пребывает вместе. 그래서 구원받은 자는 성령이 함께 하시는 것뿐만 아니라 인도하신다. И поэтому Святой Дух не только пребывает вместе со спасенными, но и ведет. 인도하시는 것뿐만 아니라 또한 응답하신다는 것을 확신하는 자입니다. И не только ведет, но и дает ответы. Поэтому нужно иметь в этом уверенность. 요한복음 16장 24절에 보면 너희가 지금까지는 내 이름으로 구하지 않았으나 이제 구하라 그래야만 받으리라고 말씀하고 있어요. От Иоанна 16:24 говорится: «До ныне вы ничего не просили, просите и получите, чтобы радость ваша была совершенной». 즉 우리가 기도하면 하나님께서는 응답하신다는 거예요. Это значит, что когда мы будем молиться, тогда Бог будет отвечать нам. 우리가 생활을 하는데 필요한 것도 구해야 되지만 먼저 구할 것이 그의 나라와 의라고 했습니다. Конечно, мы должны молиться Богу о всем, что нам необходимо, просить Бога, но мы говорили о том, что прежде всего нужно искать Божьего Царства и правды Его. 그의 의와 나라를 구할 때 하나님께서는 반드시 응답하시고 그것뿐만 아니라 이에 모든 것까지도 더하여 응답하십니다. А когда мы молимся за то, чтобы пребывать
искать Божьего Царства и правды Его, тогда Бог не только дает нам ответы, но дальше в этом местописании говорится, что остальное все приложится к вам, когда вы будете искать Божьего Царства и правды Его. 누가복음 18장 1절에서 8절에 보면 악한 재판장과 과부에 대한 얘기가 나와요. От Луки 18:1-8 говорится о злом судье и о вдове. 이 불의한 재판장이지만 과부가 끝까지 가서 요구를 했더니 그 요구를 재판장이 들어줍니다. А вдова постоянно ходила к этому несправедливому судье и надоедала ему, и в конце вот этот судья решил ее проблему. 이처럼 포기하지 않고 낙심하지 않고 끝까지 기도하게 되면 하나님께서는 그 기도에 대해서 응답하십니다. И поэтому, когда мы будем молиться до конца, когда мы не будем сдаваться или отчаиваться, тогда Бог обязательно ответит. 우리가 기도하는 모든 것들은 하나도 빠짐없이 하나님께 상달됩니다. А все молитвы без исключения возносятся к Богу. 그래서 우리는 하나님께 기도할 수 있는 특권을 가진 자예요. Потому что у нас есть право на молитву Богу. 기도하면 응답받을 수 있는 특권을 가진 자입니다. И также у нас есть право получать ответы на наши молитвы. 그래서 성령께서 내주하시고 인도하시고 역사하신다는 사실을 알고 누리면 됩니다. И поэтому надо знать о том, что Святой Дух пребывает внутри нас, то, что Он ведет нас, и то, что Он отвечает на наши молитвы. Надо знать об этом и наслаждаться. 히브리서 1장 14절 한번 찾아서 읽도록 하겠습니다. Давайте прочитаем к Евреям 1:14. 히브리서 1장 14절 같이 읽도록 하겠습니다. Вместе прочитаем к Евреям 1:14. Не все ли они 모든 천사들은 служебные 섬기는 духи, 영으로서 посылаемые на 구원받은 служение для 상속자들을 тех, 위하여 которые 섬기라고 имеют 그러시니 наследовать спасение? 저 하나님께서는 구원받은 자를 위해서 주의 천사를 보내셔서 돕게 하십니다. Бог ради спасенных отправляет своих ангелов на служение спасенным. 그래서 우리가 가게에 없어서 하나님은 주의 사자를 먼저 보내십니다. И поэтому, куда бы мы ни пошли, Бог сначала отправляет своих ангелов. 우리가 현장 속에 그리스도의 복음을 나타낼 때 하나님께서는 미리 주의 천군과 천사를 파송하셔서 그 현장에 있는 흑암을 먼저 결박시키십니다. Когда мы идем на благовествование, Бог сначала отправляет своих ангелов и сокрушает всю тьму на этих местах действия. 그래서 우리가 현장에 나가서 복음을 나타낼 때 또는 다락방을 하면서 복음을 증거할 때 그 시간표와 그 대상과 그 장소에 역사하는 흑암을 먼저 결박하는 기도를 하고 그리고 사역을 하고 전도 현장에 나가야 됩니다. И поэтому, когда мы идем на места действия, на проповедование, когда мы идем в горницу, тогда мы должны молиться за то, чтобы Бог сокрушал сначала тьму над всем расписанием, над объектами, над этим местом, на котором мы идем. 그래서 우리는 천사의 도움을 받을 뿐만 아니라 현장에 있는 흑암을 무너뜨릴 수 있는 권능도 주어져 있다. Поэтому мы не только получаем помощь ангелов, но нам также дана власть сокрушать все силы тьмы, которые есть на местах действия. 베드로전서 5장 8절에 보면 뭐라고 기록되어 있느냐? 근신하라 깨어라 너의 대적마귀가 오는 사자를 두루 다니며 삼킬 자를 찾나니. 사단은 지금도 자기 때를 기다리면서 공격해서 자기가 정복할 자를 찾기 위해서 돌아다녀요.
А 1 Петра 5:8 говорится: «Трезветесь, бодрствуйте, потому что противник ваш дьявол ходит, как рыкающий лев, ища кого поглотить». Здесь говорится о том, что сатана сейчас выжидает свое время для того, чтобы завоевать и захватить людей. 그래서 내 안에 있는 흑암의 망대와 내 삶 속에 있는 사단의 진을 무너뜨리기 위해서 그리스도의 권능을 계속 사용해야 됩니다. И поэтому, чтобы сокрушить башню тьмы, чтобы сокрушить все твердыни сатаны, мы постоянно должны использовать свою власть, которая дана нам. 누가복음 10장 19절에 보면 원수의 모든 능력을 제가 권능을 주셨다라고 말씀하고 있는데 사단을 이길 수 있는 권능이 내게 주어진 것이 아니라 그리스도의 권능을 가지고 있을 때 사단에게 이길 수 있는 힘이 생긴다는 거예요. От Луки 10:19 говорится, что даю вам власть наступать на всю силу вражью. И здесь говорится, что вам дана не сила дьявола, а сила Христа. Поэтому силой Христа нужно все побеждать. 그리고 우리는 보좌가 배경이 된 자입니다. А мы с вами имеем покровительство Небесного престола. 보좌가 배경이 되기 때문에 하늘과 땅의 권세를 가지고 영원히 우리와 함께 하십니다. А что значит иметь покровительство престола? Это значит, что Господь со всей властью на земле и на небе пребывает вместе с нами. 우리의 시민권은 이 땅에 있는 것이 아니라 하늘에 있는 것입니다. Наше жительство не на этой земле, наше жительство на небесах. 그래서 하나님이 나의 배경이 되는 것입니다. 나의 배경이 되는 Поэтому, э, поэтому Бог является нашим покровителем. 그리고 우리를 통해서 하나님께서는 땅끝까지 그리스도의 복음을 전파하는 증인으로 세워 나가십니다. Бог ставит нас свидетелями до края земли. 복음을 전파함으로써 세계 현장을 살리는 역할을 누구에게 주셨느냐? 우리에게 주신 것입니다. Кому отведена роль по спасению всего мира? Бог призвал нас для этой роли. 그래서 마태복음 28장 18절에 비춰 땅끝까지 가서 모든 족속으로 제자를 삼고 천하 만민에게 복음을 전하며 땅끝까지 그리스도의 복음을 증거하는 증인으로 하나님께서 우리를 택하셨고 부르셨고 세우셨습니다. А поэтому Бог говорит, что идите по всей вселенной, благовествуйте. Бог говорит, вы идите, научите все народы, поставьте учеников. Бог именно для этого избрал нас, призвал и утвердил. И поэтому Он говорит, что вы будете мне свидетелями. 하나님은 나를 통하여서 세계복음화, 땅끝 복음화, 237 나라 복음화를 하기 원하십니다. Бог желает евангелизировать 237 стран, весь мир, до края земли, через нас. 이것을 알고 깨어서 말씀 잡고 기도하는 자가 바로 하나님께 쓰임받는 일꾼입니다. А Бог использует такого работника, который знает об этом, который бодрствует, который держится за слово и молится. 내 삶의 주변의 현장 속에 있는 모든 사람들은 그리스도를 만나지 못했기 때문에 사단의 12가지 시스템에 물려서 영적 문제, 정신 문제, 육신의 문제, 삶의 문제, 내세 문제, 후대 문제를 가지고 살아가고 있다는 사실을 보게 됩니다. Поэтому вот мы должны уметь видеть, что все люди, которые находятся в нашем окружении, которые не встретились с Богом, находятся в 12 системах сатаны. Они испытывают духовные проблемы, физические, душевные проблемы. Также у них есть проблема загробной жизни, проблема потомков. 그래서 세상을 살릴 수 있는 답은 결국은 그리스도밖에 없다는 결론을 가진 자입니다. И поэтому нужно прийти к заключению, что ответ для спасения этого мира– это только
Иисус Христос. 즉, 하나님께 쓰임받는 일꾼은 그리스도를 바로 알고 그리스도로 답을 내고 그리스도로 결론을 내리고 그리스도 안에 있는 축복을 이게 무엇인지 알고 삶을 통해서 그것이 표현되는 자가 하나님께 쓰임받는 일꾼입니다. Бог использует такого работника, который хорошо знает Христа, который пришел к ответу Христом, который пришел к заключению только Христос, который знает о благословениях спасенного Божьего чада, который выражает благословение Христа на местах действия. 자, 11강으로서 사단의 정체와 전략에 대해서 알아보도록 하겠습니다. 11 лекция «Сущность и стратегия сатаны». 사단의 정체는 타락한 천사입니다. Сатана– это грехопадший ангел. 계시록 12장 1절에서 9절에 보면 온 천하를 깨는 자예요. Откровение 12:1-9 говорится, что он обольщает всю вселенную. 계시록 20장 2절에 보면 이 사단과 마귀는 옛뱀이라고도 나타내고 있습니다. Откровение 22 говорится, что сатана, дьявол, также проявляется в виде древнего змея. 에스겔 28장 12절에서 14절 한번 찾아서 읽도록 하겠습니다. Давайте вместе прочитаем Иезекииль 28, 12, 14. 에스겔 28장 Иезекииль 28 глава с 12 по 14 стихи прочитаем. «Сын человеческий, плачь о царе Тирском, и скажи ему, так говорит Господь Бог, ты– печать совершенства, полнота мудрости и венец красоты. Ты находился в Эдеме, в саду Божьем. Твои одежды были украшены всякими драгоценными камнями: рубин, топаз, алмаз, хризолит, оникс, яспис, сапфир, карбункул и изумруд, и золото. Все искусно усаженное у тебя в гнездышках и нанизанное на тебе приготовлено было в день сотворения твоего. Ты был помазанным херувимом, чтобы осенять. И я поставил тебя на то, ты был на святой горе Божией, ходил среди огнистых камней». 예, 사단과 마귀는 읽은 말씀처럼 온전히 아름다운 자고 완전한 도장이었고 찬양을 담당하는 자로서 기름 부음을 받고 하나님의 성산에 있었던 자입니다. 즉 영적 존재라는 거예요. В этом местописании говорится о том, что сатана, дьявол, находился в саду Божьем, что его одежды были украшены драгоценными камнями, что он был помазанным херувимом, и он был поставлен на святой горе Божией. Также говорится о том, что он ходил среди огнистых камней. 근데 15절에 보면 네가 지음을 받던 날로부터 네 모든 길에 완전하더니 마침내 네게서 불의가 드러났도다라고 말씀하고 있어요. И в 15 стихе уже говорится: «Ты совершен был в путях твоих со дня сотворения твоего, доколе не нашлось в тебе беззакония». 저 완전한 자로 영적 존재로 하나님께 창조하셨으면 결국은 하나님께 대적하는 자가 되었다는 것입니다. Говорится о том, что Бог вначале совершил этого ангела, сотворил этого ангела совершенным, но дальше говорится, что в нем нашлось беззаконие. 그리고 요한복음 8장 44절에 보면 거짓의 아비라고 말하고 있어요. От Иоанна 8:44 говорится, что он есть отец лжи. 에베소 2장 2절에 세상 풍속을 잡고 세상 풍속을 가지고 속이는 자라고 말하고 있습니다. К Ефесянам 2:2 говорится, что сатана держит в своих руках обычаи мира и через это обманывает людей. 그리고 공중 권세를 잡은 자라고 말하고 있습니다. И также здесь говорится о том, что он господствует в воздухе.
또한 세상 임금으로 속이고 있어요. И также, как князь мира, он обманывает людей. 세상 시인으로서 광명의 천사로서 세상 임금으로서 존재합니다. И он проявляется как князь мира, как ангел света, как Бог века сего. 그래서 지속적으로 하나님을 믿는 하나님의 자녀이지만 자신의 것을 가지고 하나님과 단절된 상태 속에 있는 자를 찾아서 공격합니다. И говорится о том, что сатана, несмотря на то, что верующие– это Божьи чада, атакует их. И также он постоянно ищет тех, которые а, отделились от Бога, то есть у которых прекратились отношения с Богом, сатана атакует. 사단은 그런 자를 찾기 위해서 우는 사자처럼 두루 다니며 찾는다고 말하고 있어요. И чтобы найти таких людей, говорится, что сатана, как рыкающий лев, ходит, ища кого поглотить. 그래서 야고보서 4장 7절에 마귀를 대적하라고 말씀하고 있어요. Поэтому Иакова 4:7 говорится: противостаньте дьяволу. 사단의 이름은 요한계시록 12장 9절에 보면 사단이라고도 하고 마귀라고 하는 자라고 표현되어 있습니다. И дальше говорится о именах сатаны. Откровение 12:9, это сатана и дьявол. 마귀는 이간하는 자입니다. А дьявол– это разлучник. 사단은 대적자라는 이름을 가지고 있어요. А сатана– это изменник или противник. 이 사단과 마귀를 따라서 같이 움직이는 존재가 귀신입니다. И также есть те, которые двигаются постоянно с сатаной, с дьяволом. 그리고 악령들이 있습니다. Это злые духи. 이들은 미혹의 영입니다. Это духи обольщения. 사단의 목적은 무엇이냐? В чем заключается цель сатаны? 요한복음 10장 10절 말씀처럼 죽이고 뺏고 멸망시키기 위해 존재합니다. От Иоанна 10:10 говорится, что сатана приходит, чтобы украсть, убить и погубить. 에베소 6장 13절 말씀처럼 하나님의 일을 방해하고 하나님께 지속적으로 대적하게 만듭니다. К Ефесянам 6:13 говорится, что сатана препятствует Божьему делу и делает так, чтобы люди были ему противниками. 마태복음 4장 3절에서 4절처럼 성도들의 영적인 부분을 뺏어갑니다. От Матфея 4:3-4 говорится, что сатана отнимает у верующих духовное. 마태복음 4장 10절에 경배의 대상을 바꾸게 만들어요. Матфея 4:10 сатана меняет объект поклонения. 예수님께도 네가 배고프니까 이 돌덩이를 떡덩이에 대해서 먹으라고 얘기를 합니다. Также сатана искушал Иисуса и сказал ему: ты голодный, поэтому преврати эти камни в хлеб. 하나님이신 예수님께 육신적인 부분을 가지고 건드려요. Иисус, который есть Бог, встретился с сатаной, который его искушал, и сатана пытался через плотское искусить Иисуса. 사단은 육신적인 것을 주고 영적인 것을 뺏어가려고 하는데 예수님은 거기에 넘어가지 않고 오히려 사단을 굴복시킵니다. Вот Иисус, он пытается дать плотское, но отнять духовное. А вот Иисус не поддался влиянию сатаны, но наоборот покорил себе сатану. 세상 모든 것을 다 줄 테니까 예수님께 자신을 경배하라고 얘기해요. И потом сатана сказал Иисусу: я дам тебе все, что есть в этом мире, поклонись мне. 세상 모든 만물의 주인은 하나님이십니다. Хозяин всего сущего на земле– это Бог. 세상 것을 줄 수 없는데 줄 수 있는 것처럼
얘기를 하고 경배의 대상을 바꾸게 만듭니다. А вот сатана на самом деле, он не может дать человеку все мирское, но он говорит, что он даст. А таким образом он просто хочет изменить объект поклонения. 거짓의 아비가 확신한 것이 자기 것이 아닌데 자기 것인 양 줄 수 있다고 속입니다. Вот сатана, он действительно является отцом лжи. И вот он обманывает людей и говорит, что я дам тебе все. И говорит, как будто это принадлежит ему, на самом деле ему ничего не принадлежит. 그래서 그 속임수를 통해서 하나님을 떠나게 만들고 자신인 사단을 숭배하게 만드는 И через вот этот обман сатана делает так, чтобы отделялись от Бога и поклонялись сатане. 마태복음 13장 24절 30절에 가라지를 뿌리고 또 진리를 알지 못하게 방해합니다. А Матфея 13, 24, 30 говорится, что сатана сеет плевелы, и также он создает препятствия, чтобы не познали истину. 계속 거짓된 것으로 속입니다. Он постоянно использует ложь и обманывает. 그래서 이 사단은 거짓된 것으로 속이기 위해서 빈틈을 노려요. А для того, чтобы обмануть, используя ложь, он постоянно ищет подходящий момент, ищет вот лазейку, проход для атаки. 사단이 노리는 그 빈틈이 무엇이냐? А что является лазейкой, проходом для сатаны? 하나님 말씀에 깨어있지 않는 것입니다. А когда человек не бодрствует в Божьем Слове, тогда он дает место дьяволу. 하나님 말씀에 깨어있지 않으면 반드시 사단이 공격해 들어옵니다. И когда человек не бодрствует в Божьем Слове, тогда непременно сатана начинает атаковать. 그래서 말씀에 깨어있지 못하도록 마태복음 12장 43절 45절처럼 영적으로 나타나게 만듭니다. И для того, чтобы люди не бодрствовали в Слове, Матфея 12, 43, 45, сатана делает их духовно ленивыми. 그래서 영적 나태 속으로 들어가게 만들어서 자신이 치고 들어가 장악하고 지옥의 멸망 속으로 끌고 들어갑니다. Поэтому вот сатана он сначала сделает духовно ленивым, а потом завоевывает, а потом ведет его в ад. 이것이 사단의 목적이에요. Это цель сатаны. 이 사단이 실질적으로 어떻게 활동하느냐? 창세기 3장 1절에 6절에 보면 뱀을 이용해서 선악과를 가지고 불신앙의 액체를 범하게 만들어요. Дальше это реальная деятельность сатаны, Бытие 3.1.6. Сатана вошел в змея, обманул человека, используя дерево познания добра и зла, сделал так, чтобы человек проявил неверие 그래서 하나님을 떠나게 만듭니다. и отделился от Бога. 그래서 영적으로나 삶적으로, 마음적으로 완전하게 자신의 것으로 장악을 합니다. И поэтому что в духовном плане, что в душевном, что в физическом, сатана полностью атакует человека. 에베소 2장 2절에 공중으로 쫓겨나 공중 권세를 잡고 세상 풍속으로 위해서 사람들을 불순종의 아들로 그리고 진노의 자녀로 만듭니다. К Ефесянам 2.2 говорится, что он применяет обычаи мира, господствует в воздухе, делает так, чтобы люди становились чадами гнева. 에베소서 6장 12절 한번 찾아서 읽도록 하겠습니다. Давайте вместе прочитаем к Ефесянам 6.12. К Ефесянам 6.12. Потому что 같이 наша 읽어보시죠. брань не против 우리의 крови и 씨름은 плоти, 혈과 육을 но 상대하는 против 것이 начальств, 아니요 против 통치자들과 властей, против 권세들과 мироправителей 이 тьмы 어둠의 века 세상 сего, 주관자들과 против 하늘에 있는 духов 악의 злобы 영들을 поднебесных. 상대하느라.
정사를 잡고 권세를 잡고 어둠을 주관하고 하늘에 있는 악의 영들을 조종하는 것이 사단의 활동입니다. Сатана управляет начальствами, властями, мироправителями тьмы века сего и духами злобы поднебесной. 그래서 사단은 결국 인간을 망하게 하는 활동을 지금도 하고 있다. В конечном результате и сейчас сатана ведет человека к погибели. 여러분들 교재에 사단의 계계가 있는데 그 사단의 계계는 성경 말씀들이 기록되어 있나요? Да, давай. 그거는 여러분들이 한번 찾아서 읽어보시기 바랍니다. Вам дали материал, вот 5-й пункт, здесь говорится про интриги сатаны, и здесь указаны библейские стихи. Я желаю, чтобы вы сами могли прочитать все эти библейские стихи. 이렇게 하나님을 떠나게 만들고 멸망수로 끌고 다니는 사단의 권세가 이미 완전하게 깨졌다. Вот уже власть сатаны полностью сокрушена. 창세기 3장 15절 여자 이후손인 그리스도 예수를 통하여서 마귀의 권능이 마귀의 일이 완전하게 멸해졌다. Бытие 3:15 это Христос, который полностью поразил дела дьявола. 광명의 천사로 세상을 속이는 세상 임금으로 존재하는 이 사단과 마귀가 이미 심판받았다. Сатана приходит в образе ангела света, искажает истину, но дальше говорится, что сатана уже осужден. 십자가의 부활을 통해 그리스도께서 이 사단을 완전하게 결박시키고 박살내셨다. Через воскресение на кресте Христос уже полностью сокрушил, поразил сатану дьявола. 그래서 사단이 이 땅에서 마지막으로 발악하고 있지만 결국은 영영한 불못에 빠지게 되어 있습니다. Сейчас сатана просто беснуется, но в конце он пойдет в вечный огонь в ад. 사단의 결말은 지옥이에요. Кончина сатаны– это ад. 영원한 영벌을 받게 됩니다. И он получит вечное наказание. 사단은 완전히 끝냈기 때문에 이제 내게 주어져 있는 신분과 권세를 누려야 됩니다. С сатаной уже покончено, поэтому нужно наслаждаться своим статусом и властью. 우리는 그리스도로 말미암아 원수의 모든 능력을 제할 권세도 주어져 있고 귀신을 내쫓는 권세도 주어져 있습니다. Через Христа нам дана власть сокрушать бесов, изгонять бесов и всю силу вражью. 보좌의 권능으로 시공간을 초월하여서 우리의 삶 속에 역사하는 흑암의 세력을 무너뜨리십니다. Так как на нас сошла сила с престола, поэтому силы тьмы, которые действуют на нас, сокрушаются. 내가 있는 곳에 가는 곳에 하나님은 돕는 천사를 보내셔서 하나님의 일을 이루어 나가십니다. А на том месте, где мы находимся, на том месте, где мы ведем служение, Бог мобилизует воинство ангелов небесных, которые приходят на помощь к нам. 그리스도로 인해서 말씀에 깨어 내게 주신 신분과 권세를 누리기 위해서는 영적 싸움을 싸워야 돼. А для того, чтобы во Христе бодрствовать, чтобы наслаждаться статусом и властью, нам нужно постоянно вести духовную борьбу. 영적 싸움을 사단과 마귀에게 그리스도의 권능을 선포하는 것도 영적 싸움입니다. А когда перед сатаной, дьяволом, мы провозглашаем о силе Христа, это уже есть духовная борьба. 실질적인 영적 싸움은 내 생각과 마음과 싸워야 돼요.
А реальную духовную борьбу мы должны вести со своими мыслями, со своим разумом. 그리고 내 입에서 나오는 말과 싸워야 됩니다. Также нужно вести борьбу с нашей речью. 말씀 보도록 하겠습니다. 마가복음 7장 21절에서 23절 한번 찾아서 읽어보도록 하겠습니다. Давайте посмотрим Божье Слово. Марка 7, 21-23. 21절에서 23절 한번 같이 읽으면 Марка 속에서 7, 곧 사람의 21-23. 마음에서 나오는 Ибо 것은 악한 извнутрь из 생각, сердца 곧 человеческого 음란과 исходят злые 도둑질과 помыслы, 살인과 간음과 прелюбодеяния, 탐욕과 любодеяния, 악독과 убийства, 속임과 음탕과 질투와 кражи, 분쟁과 лихаимство, злоба, 교만과 коварство, непотребство, 우매함이니 이 завистливая 모든 око, 악한 것이 다 богохульство, 속에서 гордость, 나와서 безумство. 사람을 Все это 더럽게 зло 하는 것입니다. извнутрь исходит и оскверняет человека. 즉, 내 생각 속에 하나님의 말씀이 자리 잡도록 싸워야 돼요. Нужно вести духовную борьбу, чтобы в наших мыслях Божье Слово царствовало, чтобы Божье Слово имело место в наших мыслях. 내 생각 속에 하나님의 말씀이 자리 잡아야 내 생각대로 행하지 않게 됩니다. Только тогда, когда Божье Слово займет место в наших мыслях, мы уже не будем поступать по своим мыслям. 잠언서 4장 23절 한번 찾아서 읽도록 하겠습니다. Давайте посмотрим Слово Божье, притчи 4:23. Притчи 4:23. 같이 읽겠습니다. Вместе прочитаем. 모든 지킬 Больше 만한 всего 것 중에 хранимого храни 더욱 네 сердце твое, 마음을 потому что 지키라. из него 생명의 근원이 источники жизни. 이에서 남이니라. 즉, 내 마음이 말씀의 지배를 받아야 내 마음을 지키게 되고 생명의 근원을 누리게 되는 것입니다. Только тогда, когда Слово будет управлять нашим сердцем, тогда, говорится, из него будут исходить источники жизни. 그래서 실질적인 영적 싸움은 그리스도 안에 있는 것은 절대 불변해요. И вот наша духовная борьба должна происходить внутри Христа. 그리스도 안에서 나오는 응답과 축복과 능력과 역사와 신분과 권세를 내 삶 속에 누리기 위해서는 싸워야 될 것이 뭐냐? 말씀이 내 안에 생명이 되도록 싸워야 돼요. Для того, чтобы видеть власть, силу Христа, чтобы получать ответы, наслаждаться Божьими благословениями, нам нужно вести духовную борьбу. А именно нам нужно бороться со своими мыслями. 그래서 실질적 영적 싸움은 그리스도 안에 내가 있으니까 이건 불변이니까 그 그리스도가 나의 그리스도가 되도록 지속적으로 말씀 속에 들어가는 것입니다. Поэтому нам нужно постоянно входить в Божье Слово, чтобы Христос стал моим Христом. 잠언서 18장 21절 한번 찾아서 읽어보도록 하겠습니다. Прочитаем притчи 18:21. Притчи 18:21. 같이 읽습니다. 죽고 사는 것이 Смерть и 혀의 힘에 жизнь во 달렸나니 власти языка, 혀를 и 쓰기도 하는 любящий его 자는 вкусят 혀의 от 열매를 плодов его. 먹으리라. 즉, 내 입술에서 나오는 말이 그만큼 중요하다는 겁니다. Это говорит о важности тех слов, которые исходят из наших уст. 그래서 내 입술에서 나오는 말이 복음의 말, 살리는 말, 감사의 말이 나오도록 싸워야 된다는 것입니다. И поэтому, чтобы из наших уст исходили евангельские слова, потом оживляющие слова, нам нужно вести духовную борьбу. 그래서 범사에 감사하다는 것입니다. И за все надо благодарить.
자, 사단의 역사에 대한 성도의 자세는 어떤 자세를 갖춰야 되느냐? Какую позицию верующие должны занять по отношению к действию сатаны? 무엇보다도 내가 하나님과 함께 한다는 사실을 확신해야 돼요. Прежде всего, надо иметь уверенность в том, что Бог пребывает вместе с нами. 그리스도 안에 있는 나를 사단이 속일 수는 있을지언정 내게 준 신분과 권세는 뺏어갈 수 없다는 사실을 믿어야 됩니다. Надо верить в то, что, конечно, сатана может обмануть нас, но он не может отнять нашу власть и статус. 하나님의 전신갑주를 입고 사단과 마귀와 지속적으로 대적해야 돼요. Поэтому нужно облечься в Божье всеоружие и постоянно вести духовную брань с сатаной. 내 삶 속에 일어난 모든 것들을 하나님을 전적으로 믿고 하나님께 맡기는 삶을 살아야 됩니다. Все, что происходит в нашей жизни, все это происходит а, а, под Божьим, Бог об этом знает, и поэтому нам нужно возложить всю свою жизнь Богу. 결국 그리스도 안에서 말씀에 깨어 있고 기도에 깨어 있고 하나님 나라의 일을 목적으로 삼아야 됩니다. Возложить все надо на Бога, и поэтому мы должны постоянно бодрствовать в Божьем Слове и молиться. 자, 마지막으로 여러분들이 이미 잘 알고 있는 내용이지만 5가지 확신에 대해서 잠시 쉬었다가 하도록 하겠습니다. После 3시에 перемены 시작합니다. После перемены будем говорить о 5 уверенностях верующих людей. Это вы хорошо знаете. А сейчас будет перемена, ровно в 12 продолжим. Начнем с молитвы. 아버지 하나님 감사드립니다. Бог Отец, мы благодарим Тебя. 이제 신학교 강의 마지막 강의를 앞두고 있습니다. Сейчас будет заключительная лекция в этом семестре. 마지막까지 집중하게 하시고 До конца лекции 강의, помоги нам сосредоточиться. 강의 내용을 언약으로 잡게 하시고 Помоги взяться за содержание лекции, как за завет. 기도하며 삶에 적용하여 Помоги пребывать в молитве и применять это в своей жизни. 하나님 나라의 일을 이루는데 쓰임받는 제자 되게 하여 주옵소서. Помоги стать учениками, которые будут использованы в распространении Божьего Царства. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Молились именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 우리가 이제 예배드리면서 말씀 받고 또 훈련 받으면서 메시지를 많이 받는데 받으면서 실질적으로 성경을 통해서 확인하는 경우가 그렇게 많지는 않습니다. Мы часто слышим послания, много посланий получаем, но в реальности нету много времени, чтобы проверить все эти местописания в Библии. 메시지의 모든 근원은 성경이에요. Все послания основываются на Библии. 그래서 성경을 통해서 우리가 그리스도를 발견해야 되듯이 성경을 통하여서 모든 메시지를 확인해야 됩니다. Через Библию мы должны выявить Христа, и во всех посланиях мы должны в этом удостоверяться. 그래서 성도의 확신 5가지는 제가 메시지 하는 것보다는 성경 구절을 찾아서 보면서 5가지 확신에 대한 부분을 다시 정리하려고 합니다. И поэтому вот сейчас я упорядочил 5 уверенностей верующих людей не как в виде послания, а просто выписал все библейские стихи. 5가지 확신에 대해서 성경을 가지고 확인해 보라고 하면 확인해 보시는 분도 있겠지만 대부분은 삶이 바쁘다 보니까 또 못할 수가 있어요.
Для того, чтобы обрести уверенность, мы должны все это проверять в Библии. Но поскольку все люди занятые, не очень так бывает много времени все это проверить. 그래서 이번 시간에 성경을 찾아가면서 읽고 5가지 확신에 대한 부분으로 전체 강의를 마무리하려고 합니다. Поэтому я желаю, чтобы сейчас мы могли закончить эти лекции, находя эти библейские стихи в Библии и удостоверяясь в этом. 첫 번째 구원의 확신입니다. Первое– это уверенность в спасении. 에베소서 2장 8절에서 9절입니다. К Ефесянам 2, 8, 9. 같이 읽도록 하겠습니다. Вместе прочитаем к Ефесянам 2, 8, 9. 너희는 По 그 은혜에 благодати вы 대하여 спасены через веру, 믿음으로 сие не от 말미암아 вас, Божий 구원을 дар, не 받았으니 отдел, чтобы никто 이것은 не 너희에게서 난 것이 хвалился. 아니요 하나님의 선물이라. 행위에게서 난 것이 아니니 이는 누구든지 자랑하지 못하게 함이라. 하나님의 선물 은혜로 내가 구원받았다. Бог дал нам дар, Бог дал нам благодать. По благодати мы получили спасение. 요한일서 5장 11절에서 13절 읽도록 하겠습니다. Давайте прочитаем 1 Иоанна 5, 11, 13. 요한일서 5장 11절에서 13절 1 Иоанна 5, 11, 13. 같이 있습니다. Свидетельство сие 사랑하는 состоит в том, 자들아 что Бог 하나님이 даровал 이같이 нам жизнь 우리를 вечную, сия 사랑하셨으니 жизнь в 우리도 Сыне 서로 Его. 사랑하는 것이 Имеющий Сына 마땅하다. Божия имеет жизнь, не 어느 имеющий 때나 Сына 하나님을 본 Божия не 사람이 имеет 없으되 жизни. 만일 Не 우리가 서로 написал я вам 사랑하면 верующим 하나님이 во 우리 имя 안에 Сына Божия, 거하시고 그의 дабы вы 사랑이 знали, 우리 что 안에서 вы, 온전히 веруя в Сына 이루어지느니라. Божия, имеете 그의 жизнь 성령을 вечную. 우리에게 주심으로 우리가 그 안에서 거하고 그가 우리 안에 거하시는 줄을 아느니라. 요한복음 1장 12절은 전부 다 알고 있는 내용일 거예요. 같이 암송해 봅시다. От Иоанна 영접하는 1.12 자, все 곧 그 знают. 이름을 믿는 Давайте 자에게는 наизусть просто 하나님의 자녀가 повторим этот 되는 стих. 권세를 А тем, которые 주셨습니다. приняли его верующим во имя его, дал власть быть чадами Божьими. 자, 요한복음 5장 24절 한번 찾아서 읽도록 하겠습니다. Давайте прочитаем от Иоанна 5:24. 요한복음 5장 24절 같이 읽도록 하겠습니다. Вместе 내가 прочитаем от 진실로 Иоанна 진실로 5:24. 너희에게 이르노니 내 Истинно, 말을 истинно 듣고 говорю вам, 나 보내신 слушающий 이를 слово 믿는 мое и 자는 верующий в 영생을 얻었고 пославшего меня, 심판에 имеет 이르지 жизнь 않으니 вечную, и на суд не 사망에서 приходит, но 생명으로 перешел от смерти в 옮겨느니라. жизнь. 예, 영원한 생명으로 어떻게 사망에서 생명으로 옮겨졌다. 여기에 대한 확신을 가져야 된다는 것입니다. А мы должны иметь уверенность в том, что мы перешли от смерти в жизнь и что мы имеем жизнь вечную. 요한복음 14장 16절에서 17절입니다. От Иоанна 14, 16, 17. 같이 있습니다. Вместе 내가 прочитаем. 아버지께 Я 구하겠으니 молю 그 Отца 특별한 и даст 보혜사를 вам 너희에게 другого 주사 утешителя, 영원토록 да 너희와 пребудет с 함께 вами 있게 вовек, 하리니 Духа 그는 истины, 진리의 которого мир 영이라 не может 세상은 능히 принять, 그를 받지 потому что не видит 못하나니 его и 이는 не 그를 знает 보지도 его, 못하고 а вы 나지도 знаете 못하더라. его, ибо он с 그러나 вами 너희는 그를 пребывает и 아나니 в вас 그는 너희와 будет. 함께 나시며 또 너희 속에 계시겠습니다. 나와 함께 하시고 Он пребывает вместе со мной 우리 속에 함께 하시겠다고 말씀하고 있습니다. и дал обещание о том, что пребудет с нами всегда. 요한복음 10장 28절에서 29절 Иоанна 읽도록 하겠습니다. 10, 28, 29 вместе прочитаем. «И я даю им жизнь вечную, и не погибнут вовек, и никто не похитит их из руки моей. Отец мой, который дал мне их, больше всех, и никто не может похитить их из руки Отца моего». 예. 지금 말씀 그대로 하나님으로부터 나를 뺏어갈 자가 없다. В слове говорится о том, что никто не может похитить нас из рук Бога.
로마서 8장 31절에서 39절입니다. К Римлянам 8, 31, 39. 로마서 8장 31절부터 39절입니다. К Римлянам 8, 31, 39. Что же сказать 길지만 на 같이 это, если 읽도록 Бог за нас, 하겠습니다. кто против нас? Тот, который Сына Своего не пощадил, но предал Его за всех нас, как с Ним не дарует нам и всего? Кто будет обвинять избранных Божьих? Бог оправдывает их. Кто осуждает? Христос Иисус умер, но и воскрес. Он и одесную Бога, Он и ходатайствует за нас. Кто отлучит нас от любви Божией? Скорбь или теснота, или гонение, или голод, или нагота, или опасность, или меч? Как написано, за Тебя умерщвляет нас всякий день, считает нас за овец, обреченных на заклание. Но все сие преодолеваем силой возлюбившего нас, ибо я уверен, что ни смерть, ни жизнь, ни ангелы, ни начало, ни силы, ни настоящее, ни будущее, ни высота, ни глубина, ни другая какая тварь не может отлучить нас от любви Божией во Христе Иисусе, Господе нашим. 예, 그리스도 안에서 구원받은 나를 끊어낼 자는 아무도 없다. 그래서 구원의 확신을 가지라는 거예요. Никто не может отлучить о любви Божией во Христе. Нужно иметь такую уверенность в спасении. 요한복음 16장 24절 한번 보도록 하겠습니다. Давайте посмотрим от Иоанна 16, 24. 같이 있습니다. Прочитаем. 지금까지는 너희가 내 이름으로 Доныне вы 아무것도 ничего не 구하지 просили во 아니하였으나 имя Мое. 구하라 그리하면 Просите и 받으리니 получите, чтобы радость 너희 ваша 기쁨이 была совершенна. 충만하리라. 요한복음 15장 7절 От Иоанна 15, 7. 너희가 내 안에 Если пребудете 거하고 во 내 мне, 말이 и 너희 слова 안에 мои в вас 거하면 пребудут, то чего не 무엇이든지 원하는 пожелаете, 대로 구하라 просите, и будет 그리하면 вам. 이루리라. 요한복음 14장 13절에서 14절입니다. От Иоанна 14, 13, 14. И если 너희가 내 чего 이름으로 попросите у 무엇을 Отца во 구하든지 имя 내가 Мое, 행하리니 то 이는 сделаю, 아버지로 да 하여금 아들로 прославится Отец в 말미암아 Сыне. 영광을 Если 받으시게 чего 하려 함이라. попросите во имя Мое, я то 내 сделаю. 이름으로 무엇이든지 내게 구하면 내가 행하리라. 마태복음 7장 7절에서 11절입니다. Матфея 7, 7, 11. Просите, и дано будет вам, ищите, и найдете, стучите, и отворят вам. Ибо всякий просящий получает, и ищущий находит, и стучащему отворят. Если же между вами такой человек, который, когда сын его попросит у него хлеба, подал бы ему камень, и когда попросит рыбы, подал бы ему змею. Итак, если вы, будучи злы, умеете даяния благие давать детям вашим, тем более Отец ваш Небесный даст блага просящим у Него. Аминь. 로마서 8장 32절 조금 전에 읽었지만 자기 아들을 아끼지 아니하시고 우리 모든 사람을 위하여 내주시니가 어찌 그 아들과 함께 모든 것을 우리에게 주시지 아니하겠느냐. До этого мы уже прочитали к Римлянам 8 главу, еще раз прочитаем 32 стих. «Тот, который Сына Своего не пощадил, но предал Его за всех нас, как с Ним не дарует нам и всего». 야고보서 5장 17절에서 17절 읽도록 하겠습니다. Прочитаем Иакова 5, 15, 17. Иакова 5, 15, 17. «И молитва веры исцелит болящего, и восстает его Господь, и если он соделал грехи, простятся ему. Признавайтесь друг перед другом в проступках и молитесь друг за друга, чтобы исцелиться. Много может усиленная молитва праведного. Илия был человек, подобный нам, и молитвою помолился, чтобы не было дождя, и не было дождя на землю 3 года и 6 месяцев». 에스겔 36장 37절에서 38절 보도록 하겠습니다. Дальше Иезекииль 36, 37, 38. 에스겔 36장 37절에서 38절
같이 읽도록 하겠습니다. И 주 Иезекииль 여호와께서 36, 이같이 37, 38. 말씀하셨느니라. 그래도 Так 이스라엘 говорит 족속이 Господь Бог, 이같이 вот еще, 자기들에게 и в том явлю 이루어지기를 내게 милость мою 구하여 дому 할지라. Израилеву, 내가 умножу их 그들의 людьми, как 수요를 양떼같이 стадо. Как 많으시게 много бывает 제사드릴 жертвенных 양떼 овец в 곧 Иерусалиме во 예루살렘이 время 정한 праздника 절기의 того, 양무리 так 같이 полны будут 황폐한 людьми 성읍과 опустелые 사람의 때로 города, и 피하리라. узнают, 불의한 что 족속이 я 나를 Господь. 여호와인 줄 알리라 하셨느니라. 즉 그리스도 안에서 믿음으로 말씀 잡고 기도할 때 응답이 오는데 우리의 처지와 우리의 상황을 하나님께서 아시지만 또한 하나님께 그것을 가지고 모든 것을 맡기고 기도할 때 그것을 얻게 된다고 말씀하고 있어요. Здесь говорится о том, что когда мы будем во Христе держать за слово с верой молиться, тогда Бог будет отвечать. И несмотря на то, что Бог знает все наши обстоятельства, знает наше положение, говорится, что Бог явит свою милость. 자, 세 번째로 승리의 확신입니다. Третье– это уверенность в победе. 고린도전서 10장 13절 1 Коринфянам 10:13. 같이 있습니다. Вместе 사람이 прочитаем. 감당한 시험 Вас 밖에는 постигло 너희가 당한 것이 искушение не 없느니 иное, как 오직 하나님의 человеческое. 기쁘사 Верен 너희가 Бог, который не 감당하지 못한 попустит вам 시험 быть 당함을 искушаемыми 허락하지 сверх сил, 아니하시고 но при 시험 당한 искушении 시험에 даст и 또한 취할 수 있는 облегчение, 데사 так, чтобы вы могли 너희에게 감당하게 перенести. 하시느니라. 요한복음 16장 33절입니다. От Иоанна 16:33. 요한복음 16장 33절 같이 읽도록 하겠습니다. Вместе прочитаем 이것을 Иоанна 너희에게 이르는 16:33. 것은 «Сие 너희로 내 сказала вам, 안에서 чтобы вы 평안을 누리게 имели во 하려 мне 함이라. мир. В мире будете 세상에서 иметь 너희가 скорбь, но 환난을 당하나 мужайтесь, я 담대하라. 내가 победил мир». 세상을 이기었노라. 요한일서 5장 4절에요. 1 Иоанна 5:4. Ибо всякий рожденный от Бога побеждает мир, и сия есть победа, победившая мир, вера наша. 자, 이사야 41장 10절입니다. Дальше Исайя 41:10. Исайя 41:10. «Не бойся, ибо я с тобою, не смущайся, ибо я Бог твой. Я укреплю тебя и помогу тебе, и поддержу тебя десницею правды моей». Аминь. 빌립보서 4장 13절입니다. К Филиппийцам 4:13. «Все могу в укрепляющем меня Господе Иисусе Христе». 읽었습니다. 읽으세요. 네네. 마가복음 9장 23절. От Марка 9:23. От Марка 9:23 Иисус сказал ему: «Если сколько-нибудь можешь веровать, все возможно верующему». Аминь. 결국 그리스도 안에 있는 우리를 이겨낼지 아무도 없다. 여기에 А, 대한 믿음을 가질 때 승리한다는 것입니다. здесь говорится о том, что нет того или того, кто бы мог победить спасенного человека. 사죄 확신입니다. Четвертая уверенность в прощении грехов. 요한일서 1장 9절. 1 Иоанна 1:9. 1 Иоанна 1:9. «Если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен и праведен, простит нам грехи наши и очистит нас от всякой неправды». 마가복음 10장 45절. Дальше Марка 10:45. Марка 10:45. «Ибо и Сын Человеческий не для того пришел, чтобы Ему служили, но чтобы послужить и отдать душу свою для искупления многих». 하면은 그냥
읽었습니다. 예. 이사야 1장 18절 한번 확인하도록 하겠습니다. Давайте посмотрим Исайя 1:18. Исайя 1:18. «Тогда придите и рассудим, говорит Господь, если будут грехи ваши, как багряны, как снег убелю, если будут красны, как пурпур, как волну убелю». 예, 이사야 43장 25절. Дальше Исайя 43:25. Исайя 43:25. Я сам изглаживаю преступления твои ради себя самого, и грехов твоих не помяну». Аминь. 히브리서 10장 14절 말씀입니다. К Евреям 10:14. К Евреям 10:14. «Ибо Он одним приношением навсегда сделал совершенными освящаемых». 데살로니가전서 5장 23절부터 24절입니다. А дальше 1 Фессалоникийцам 5:23-24. «Сам же Бог мира да осветит вас во всей полноте, и ваш дух и душа и тело во всей целости, да сохранится без порока в пришествии Господа нашего Иисуса Христа, верен, призывающий вас, который и сотворит сие». 예, 하나님께서는 하나님 자신을 위하여 우리의 죄를 완전하게 사해 주시는데 같은 죄를 되풀이해도 그 죄를 처음으로 인정해서 그 죄를 사해 주신다고 말씀하고 있어요. Здесь говорится о том, что Бог ради себя прощает все наши грехи, изглаживает наши грехи. 그래서 우리를 흠없는 자로, 거룩한 자로 계속 하나님은 인정하십니다. И Бог признает нас святыми и непорочными. 인도의 확신에 대한 성경 구절 한번 보도록 하겠습니다. Дальше пятое – это 잠언서, уверенность в водительстве. 잠언서 3장 5절에서 6절. Притчи 3, 5, 6 прочитаем. Притчи 3, 5, 6. «Надейся на Господа всем сердцем твоим, и не полагайся на разум твой. Во всех путях твоих познавай его, и он направит стези твои». 마태복음 28장 20절입니다. Матфея 28:20. «Уча их соблюдать все, что я повелел вам, и се я с вами во все дни до скончания века». 요한복음 14장 26절. От Иоанна 14:26. «Утешитель же, Дух Святой, которого пошлет Отец во имя Мое, научит вас всему и напомнит вам все, что я говорил вам». 예레미야 33장 2절에서 3절입니다. Дальше это Иеремия 33, 2-3. Иеремия 33, 2-3. «Так говорит Господь, который сотворил землю, Господь, который устроил, утвердил ее, Господь, имя Ему. Воззови ко мне, и я отвечу тебе, покажу тебе великое и недоступное, чего ты не знаешь». 시편 32장 2편 8절입니다. Дальше Псалтырь 31, 8. «Вразумлю тебя, наставлю тебя на путь, по которому тебе идти, буду руководить тебя, око мое над тобою». 시편 48편 14절입니다. Псалтырь 47, 15. «Ибо сей Бог есть Бог наш на веки и веки, Он будет вождем нашим до самой смерти». 예, 빌립보서 1장 6절입니다. К Филиппийцам 1:6. «Будучи уверен в том, что начавший вас доброе дело будет совершать его даже до дня Иисуса Христа». Аминь. 자, 하나님께서는 모든 것이 하나님의 시간표 속에서 움직이십니다. Бог движет всем в своем расписании.
그래서 때를 따라 돕는 은혜를 우리에게 주세요. И поэтому Бог дает нам благодать в свое время. 그래서 하나님의 말씀을 가지고 우리를 완전하게 인도하십니다. Он дает нам слово и дает нам совершенное водительство. 사망의 길이 아니라 생명의 길. Он ведет нас не по пути смерти, а по пути жизни. 실패의 길이 아니라 승리의 길. Не по пути поражения, а по пути победы. 재앙의 길이 아니라 축복의 길. Не по пути бедствия, а по пути благословений. 사망의 길이 아니라 살리는 길. Не по пути смерти, а по пути оживления. 그 길로 인도하십니다. А вот по этому пути Бог ведет нас с вами. 여러분들이 지금 현재 당하는 상황, 일, 문제, 사건, 그 모든 것들이 하나님이 하나님의 일을 이루어 나가기 위한 인도 속에, 여정 속에, 과정 속에 있는 것들입니다. Все, что происходит в вашей жизни сейчас, события, какие-то действия или проблемы какие-то, все это находится в Божьем расписании, под Божьим водительством. 그래서 그것들을 가지고 하나님께 기도하면 응답받는다. 이것들이 발판에 대해서 반드시 하나님께서 나를 승리한 자로 만들어 주신다. И когда вы 이것을 будете 통해서 молиться за это, 구원의 축복을 누리고 구원의 축복을 나타내게 하신다는 확신을 가지셔야 돼요. Бог будет вам отвечать, и тогда Бог будет помогать вам, и вы будете одерживать во всем победу, и тогда вы будете наслаждаться благословением спасения. Я желаю, чтобы вы имели уверенность в этом. 그래서 여러분들이 세워진 절대망대를 누리고 세계에 복음하는 절대 여정을 걸어가면서 후대들에게 땅끝까지 증인이 될 수밖에 없는 이정표를 세우는 중앙아시아 연합신학교와 또 여러 신학생들 공부하는 여러분들 되기를 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы могли поставить внутри себя абсолютную башню, также чтобы вы могли отправиться в путешествие всемирной евангелизации, чтобы вы могли оставить для потомков, для будущих поколений указатели. 기도하겠습니다. Помолимся. 아버지 하나님 감사드립니다. Бог Отец, мы благодарим Тебя. 다락방 기초를 통해서 다락방을 올바르게 이해하고 Через основы горницы помоги нам правильно понимать, что такое горница. 현장 속에 사명자를 찾아 사역자로 양육하며 Помоги на местах действия выявлять призванных и проводить с ними воспитание, чтобы поставить их служителями. 그들을 그리스도의 제자, 교회의 제자, 전도 제자로 세워 나가는 Помоги их поставить учениками Христа, учениками церкви, проповедующими учениками. 주역들 되게 하여 주옵소서. Сделай так, чтобы они стали главными героями. 그래서 내가 복음에 대한 응답을 내 삶의 현장 속에 나타나고 Пусть ответы благовестия, которые я получаю, проявляются на моих местах действия. 내 삶의 현장에 복음화되어 237 나라 복음화하는 길이 되게 하여 주옵소서. Благослови мой путь, чтобы произошла евангелизация моего места действия и евангелизация всего мира. 중앙아시아 연합신학교를 통하여 또 가결되는 모든 심령들 하나를 통하여 237 나라 복음화, 땅끝 복음화 그리고 세계 복음화, 열방 복음화에 귀하게 쓰임받는 제자들 되게 하여 주옵소서. Пусть через Центральноазиатскую духовную семинарию поднимаются ученики, которые будут евангелизировать мир до края земли, которые будут евангелизировать 237 стран мира. 감사드렸고 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. С 아멘. благодарностью имени Господа Иисуса Христа молились. Аминь. 네, 긴 시간 수고하셨습니다.